Не бывать, и не ходить по улицам, песен не певать. Эй, разудалый молодец, руку нас прощай, молодцов товарищей ты не забывай, одари нас вишенью, угости вином, песни величайные мы тебе поем. А гармонь моя заветная, играй, ах, прощай ты, моя воинушка, прощай, девица-красавица бровью повела, сердце молодецкое в плен к себе взяла. Эй, кто мне ветер, ветер по лесу шумит, кто мне сорвал пташка по небу летит, кто не сидит, ребята. Иван Иванович, который час на моих серебряных? А? Иван Иванович, нехорошо. Давайте. Эх, Кузьма, твоя взяла. Забирай. Держи. Без 29. Время за невестой ехать. Давай, садись, ребята, за невестой. Кто-то едет. Где живет Глаша? Где живет Глаша? Ой, знаком! Мусаев, здорово, здорово! Иван Иванович, скажи, пожалуйста, где здесь живет Глаша Новикова? Глаша Новикова? Ага. Глафира Андреевна? Ага. Эй, сейчас покажу, давай! Давай за мной, пойдем, сейчас отыщем. Федор Никитич! Федор Никитич! Федор Никитич, Градов! Градов! Федорович! Помогите! Невесту возят! Помогите, невесту возят! Здравствуйте, Глаша. Ой! Глаша!
На свадьбу приехали, товарищ Гатуев. Милости просим. От всего сердца желаю вам счастья, Глаша. Пусть ваша жизнь будет радостной и безоблачной, как небо Дагестана в июне. Но пока вы еще не вышли замуж, я хочу поговорить с вами с одной. Вот, пожалуйста. Это что ж такое? Мы растим кадры, да. А другая республика хватится. А вот ты позвай, Федор Никитич. Не горячись. Да как же? Да ведь тут дело полюбавное. Пускай сами разбираются. Конечно, пускай сами разбираются. Ой, как сами? А свадьба? Ну что ж, свадьба. Придется отменить. О, конечно, отмените штучки. Что? Брось, Иван Иванович. А что? Где он? Сейчас я его. Сейчас все будет ясно. Где он? Я тебя в душу. Обманывать меня, да? Я обманывал Гладкинотреза. Ведь мы подделывали. Я же переводчик Гладкинотреза. Ах, переводчик? Вот тебе. Ваша удача. Все ясно, свадьбы не будет. Вот, пожалуйста. А гармонь, Кузьма, я пока тебе оставляю. Играй, весели девок, но не балуйся. А то уберу. Ступай. Спасибо, Иван Иванович. Спасибо. Отец, спой письмо, что я писал ей, спой. Зачем, Мусаид? Зачем? Когда твоя девушка и так видит, что ты любишь ее. Верно. А я, Мусаид, давно вижу, что Глаша любит тебя. Поднимись, наша песня над тучи, проплыви над морями вдали. Нет прекраснее нашей могучей, нашей вольной советской земли. И когда вражьи танки помчатся, мы с тобою пойдем воевать. Не зачем мы нашли свое счастье, чтоб врагу его дать растоптать. И какой